такой. Плохие спички. Самих того, гляди, сдует. Эскимосы. Ухуасы. Ну, давай, стих. Сегодня мы решили поделиться очень довольно простым, но в то же время нестандартным решением приготовления запеченного картофеля на костре. Как-то лет 5 назад мы попробовали это сделать в ведре. Вот так вот просто взяли ведро, завернули картофель в фольгу и поставили его в открытый костер. Получилось очень вкусно и оригинально. Итак, мы вчера уже потрудились с вечера. Мы сделали картошечку. Сейчас я покажу, как мы ее делаем. Берем растительное масло, добавляем туда соль, ваши любимые специи, которые вы любите добавлять к картофелю. Берем картошечку, хорошо ее моем так, чтобы грязи не было, чтобы даже потом, может, и с кожурой есть любители есть, говорят, полезно. Фольга. Картошку обмакиваем в масле и специях. Кладем, заворачиваем раз с одной стороны, прокручиваем с другой стороны, заворачиваем. Картошка. Итак, теперь делаем картошку с салом. Берем кусок фольги, сворачиваем его на сей раз в 4 части, чтобы он сразу был плотный. Нам же надо понимать, где у нас картошка с салом. Берем картошку, сало, и вот так раз, и вот так два, и вот так раз. И мы сверху делаем вот такую вот штучку, гребешочек, чтобы понимать, что с гребешочком это сало. Вот и все. Быстро, удобно и без хлопот. Начинаем готовить. Итак, теперь мы закрываем толстым слоем фольги наше ведро. Теперь берем что-нибудь длинное. У нас это лопата. Подготавливаем место для ведра. Так, не подошла лопата. Вот так. И печется наша картошечка со всех сторон. Самое интересное в этом методе – проверять готовность картошки. Прошло минут 15. Мы достали проверить нашу картошечку, потому что нам на запах показалось... О, я ж в варежках. У мужа просто такое лицо, я думаю, что я горю. А он просто боится, что я пальчики свои обожгу золотые. Ух, порог. Проверяем обычным методом. Берем и протыкаем. Так, желательно так протыкать без сала, потому что сало потом начнет вытекать. Но она уже почти. Но я все равно еще минут 5 подготовила.
Достаем нашу картошечку. Ну и пусть понастоится немного. Ну что, пришла пора открывать нам нашу картофляйку. Внутри чего-то все почернело. Надеюсь, наша картошка выглядит лучше. Начнем. Возьмем одну такую, одну такую. На тарелочку. Все, можно говорить, не только моргать. Итак, начинаем дегустацию. Проверять, насколько сгорело. Не, но внутри точно не сгорело, потому что фольга идеально белая. Снаружи даже удивительно, что она жирная. Значит, она еще не жирная, да? Вот она, красавица. Идеальная. Есть, как я и говорила, можно даже с кожуркой. Вот она, рассыпчатая. Сейчас еще ее полить сливочным Давай по маслицем. кусочку пробуй. Ох, Манька, давай кусок. А, горячо, наверное. она, да, очень горячая. Сейчас мы ее разрежем. Но видно уже, что она рассыпчатая, что она Давай классная. салом смотреть, как остывает. Давай развернем пока салом. Итак, сало наше растаяло немножечко. Ну, в принципе, это логично. Превратилось в такую интересную розовую штучку. Так, Ну-ка, Настя, пробуй сало. пробу сала. Ну-ка, ну-ка. Оно с корочкой? Да. Да? Да, что вкусно. А? Вкусно. Ну-ка, а картошечка сама? Мне кажется, то же самое. Как Вот бекон. она, Ну, красавица. Такое же. Красота. Ну, это Дайте мне ожидаемо. кусочек тоже попробовать, он тоже стык. Кусочек Хотя, остывший. смотри, это более рассыпчатое. Бекон На, там баб. растаял. Такой Ой, маленький. стало растаяло. Нормально? Мама, смотри, это намного рассыпчатее. Кожурка солененькая такая. Это рассыпчатое. На, моя это красавица. не Что, очень вкусная, рассыпчатая. Слегка солененькая корочка из-за приправы. внутри сладкое. Обжаренькая, внутри сладенькая картошечка, просто невероятная. И не надо ждать, во-первых, когда печем картошку на костре, всегда надо дождаться, пока костер прогорит, пока появятся эти углики, все уже слюнями исходятся, когда уже эта картошка в этих угликах испекется. Тут костер распалил, ведро поставил, причем ведро можно приготовить заранее. Все, шикарный, И быстро. как это сказать, шикарный перекус на природе. Здорово. Мы совершенно забыли. Мы же еще хотели сегодня провести эксперимент в углях. Коль наш костер все равно догорит, чтобы угли зря не пропадали. Так что следующий рецепт в углях. Ждите.